Прогнозы сейчас такая ситуация именно в возрасте 95 -го года, что много команд, 4-5 команд примерно одинаково. Но есть, конечно, явный лидер это команда Донецка, вот, которая, я думаю, скорее всего, ну, я думаю, что все с ними будут бороться, но если говорить по прогнозам, то они как бы фавориты. Но это пока только на бумаге, а финал все может поменять, переставить по своим местам. Вот, в принципе, все команды выросли, все, все видно, что работают, стараются, тренера работают, школы работают. Всех наших регионов поэтому финал будет интересен. Естественно, что мы начинали сезон с одной тактикой защиты в нападении. Сейчас у нас полностью все поменено, все по ходу сезона перестраиваем, подготавливаемся. Что касается физической формы, то, конечно, у нас тренировочный процесс, игры так все сбалансировано, чтобы к финалу подойти в более оптимальной форме. Как это получится, покажет финал. После сборов после игр сборной. Вы видите какой-то прогресс серьезный в игроках? Ну вот у нас, если брать 96 год рождения, у нас есть Масальский Алексей, младший брат Масальского. Вот. Он сборный кандидат, он выезжал пару раз на сборы, на турниры не попадал, но на сборах, после сборов я его последние два месяца подключил к команде старшего года, потому что виден прогресс, виден результат. Так же само Дима Комарницкий, который тоже кандидатом в шестом году, тоже виден прогресс, поэтому они сразу здесь находятся в этой команде. Детский баскетбол тоже должен вызывать какой-то интерес у каких-то наших болельщиков. Это все-таки будущее нашего баскетбола. И популяризация в всемирной сети украинского нашего баскетбола детского – это какой-то шаг вперед, я думаю. Играли в защите в основном, благодаря защите выиграли. И тренер нам тоже помог очень. Собрал нас, в основном, можно сказать. В чем была их ошибка? Ну, на мой взгляд, они медленно играют. Думаю, им нужно добавить скорости. У них ростовые данные есть, им нужно это использовать. А так они медленно играют, на мой взгляд. Да. А у вас какая проблема самая большая, номер один? У нас подбор. А у нас всегда вы, а, баланс. Наша... маленькие быстро, да? Ну, маленькие у нас всегда бегут. У нас проблема центровые наши. Да. У нас мы больше снимаем подборы, чем наши большие. Вот в этом наша проблема. А так, все, в основном от защиты мы всегда выиграем такие сложные игры. Кого бы ты назвал лучшим игроком сезона? Никаком. Ну вот, может быть, Влад Бережной из Донецка. Или а. вот Антон с Медведей. А в вашей команде кто лучший? Кто... Ну, у нас пару игроков могут претендовать. Я, седьмой номер у нас и девятый наш номер. Все три полевых игрока. Я смотрел финал по 94 году здесь. И Очень понравилось. Вам? Круто. Ну, хорошо, что развивается детский баскетбол в Украине так. Вот. Лучшим планом. Да, и что бы ты пожелал там ребятам 99-го, 2000-го года, которые в этом году только -то начинают играть? работать, работать, еще раз работать. Самое главное, это с детства закладывается, а там уже все будет. Как, как ребенок в детстве будет работать, так все у него в будущем будет. Задача вообще детского баскетбола стоит. Детский баскетбол должен воспитывать игроков. У нас, к сожалению, вы же видите, что мало хороших украинских игроков. Это же не секрет. Вот это основная задача, чтобы из-за этих ребят, вот здесь четыре команды, тур идет в юношеской лиге, чтобы хотя бы один-два заиграли потом. К сожалению, очень много ребят сейчас закончат и будут на каком-то определенном низком уровне потом. Хотелось бы, чтобы их было больше, чтобы они остались в большом баскетболе и играли там потом маленький игрок. Ну это от Бога. Понимаете, есть такое высказывание игровик. То есть человек играет во все. То есть вот эти ребята... И потом их воспитывать надо. Их растить надо. Их надо натаскивать уже с прицелом на большой баскетбол. Найти такую изюминку, такой талант. Понимаете? Но, к сожалению, по росту маленьких много, а по мышлению... То есть, наверное, это самое главное. И физические данные, естественно. То есть маленький игрок должен быть быстрым. Он должен быстро принимать и передвигаться в пространстве быстро, и быстро принимать решения. Вот это вот будет маленький игрок. То есть его надо найти и потом воспитывать правильно. Но задача найти прежде всего. Есть хорошие ребята. Есть хорошие ребята. Но, наверное, эта проблема стоит и в России гораздо по территории больше. У них такая же проблема с маленькими игроками. Я считаю, что массовость должна быть больше. Она упала, еще раз повторяю. Вот во времена, снова повторю, застоя, массовость была гораздо больше. И было больше маленьких игроков. У нас по сравнению с тем временем сейчас массовость ката катастрофически сократилась. То есть и уже не попадают. Вот, так, чем больше невод, тем больше шансов поймать рыбу. Больше, правильно? Ну, чисто, чисто математический подход. Сегодня невод он маленький, и рыбки попадают меньше. И, естественно, маленьких талантливых игроков также достаточно мало. Впрочем, как и больших. Ну, будем надеяться на лучшее для этого проводится школьная лига. И есть хорошие ребята. И дай бог, чтобы они заиграли. Это самая главная задача всего, что мы делаем. Нет детского баскетбола, нет взрослого баскетбола. Это, это закон. Это закон.